Идет тетка мимо церкви, видит, на паперти сидит молодой парень лет 25, значит, с шапкой, деньги просит. Она к нему подходит: молодой человек, как вам не стыдно? Здоровый, а сидите, побираетесь. Он говорит: женщина, ну, так жизнь сложилась. Давайте вы мне денег дадите, а я вам хороший совет дам. Ну, какой вы совет можете дать? Он говорит: любой, абсолютно. Задумалась, говорит: вот вы знаете, вот у меня муж храпит. Вот придете домой, как только уснет, захрапит, вы ему ноги раздвиньте, ну и проблема будет решена. Ну, тетка дала ему червонец, значит, пошла домой. На следующий день молодой человек опять сидит на паперти, тетка подбегает: молодой человек, вы знаете, помогло. Говорит: объясните, а как? Как так? Сколько лет врачи там туда-сюда, ничего не помогало. Как? Молодой человек: ну, все просто, ноги раздвигаешь, яйца скатываются, жопу затыкают, тяги нет.